Микроволновые печи Norman AMW 917 и 919. Современное и удобное устройство, предназначенное для разморозки, приготовления и разогрева пищи. Обладают достаточно большим объемом в целых 20 литров, благодаря чему внутрь можно поместить практически любую посуду. Печи имеют максимально простое механическое управление. Есть 6 режимов мощности, максимальный 700 Вт, и режим разморозки, а также таймер до 30 минут. Звуковой сигнал о завершении готовки, внутренняя подсветка камеры. Обе модели полностью идентичны по характеристикам и отличаются только по расцветке. Глянцевый белый и черный. Гарантия на технику составляет 12 месяцев. Микроволновые печи Norman. Ваш надежный помощник на кухне.